Программа очистки малых рек в Днепропетровской области есть. Но вот очищенных речушек не так-то и много. Из последних реализованных проектов – Шпаковая, что протекает на окраине Днепропетровска. Из городского бюджета на расчистку ее русла только в этом году планируют потратить почти 5,5 миллионов гривен. Ларчик открывается просто. На берегах этой речушки строят очередное царское село, домики для депутатов нынешнего созыва и чиновников городского совета. Евгения Моторевская побывала на легендарной суре, где царских сел нет, и утверждает, эту речку надо немедленно спасать. Дачник Николай уже вторую неделю возвращается с рыбалки без улова. Рыба, говорит, ушла искать лучшей жизни. Первые летние дожди смыли в мокрую суру тонны бытового мусора. В этих местах река обмелела и покрылась губительной для экосистемы пленкой. С добавлением воды со всех водоемов сюда стекает все в суру. И это виноваты сами дачники. На мусоре балки все это летит сюда. Дачному кооперативу «Зеленый гай» уже больше 20 лет. Еще в советские времена с легкой руки руководства ЮМЗ любителям земледельцам выделили кусочек дикой природы на берегу Суры. Однако там, где ступает нога человека, обязательно страдает природа. В этом месте смыло большую массу мусора. Это была несанкционированная свалка. А сейчас весь этот мусор, это, наверное, сотни тонн мусора было сброшено естественным потоком в речку. Вывоз бытового мусора в кооперативе не организован, рассказывает Анатолий Соболев. Сознательные граждане увозят отходы с собой в город. Несознательные бросают под ноги или в ближайшую балку. Однако свалки на берегу реки могло и не быть, уверены в областной прокуратуре. На территории сельского совета даже создать коммунальное предприятие. То есть это же не требуется там больших капиталов уложений. Выделяется техника, там, допустим, я думаю, что одной машины вполне достаточно. Определяется место, где образуется эта свалка. Свалка потом узаканивается соответствующим решением. И на основании этого возится туда мусор. То есть это как бы все зависит от местной власти. Нарушение со стороны местных властей есть и грубое, уверяет Александр Беленко. Но вот возбудить уголовное дело против халатных чиновников пока не может. Сначала обследовать загрязненный участок должны специалисты областной экологической инспекции. Что такое свалка? Если твердые отходы, то это как бы не относится к компетенции Державной экологической инспекции. А что это санкция. За державна екологічна інспекція относяться здійснення закону про названня закона Дмитрій Віталійович, похоже, забив, так же як і свої прямиї должностные обязанности. Із завдань Державної екологічної інспекції у Дніпропетровській області. Державний контроль за додержанням вимог законодавства про охорону навколишнього природного середовища. Екологічну та в межах своєї компетенції радіаційну безпеку у сфері поводження з відходами Поки ж екологічні чиновники ізучають свої должності інструкції. Ріка погибає. органика попадает дополнительно, кроме природной в водоем. Для ее переработки используется кислород из водной среды. А это значит, что там обитателям водной среды просто нечем, нечем питаться. Кислород падает. Если их не чистить, то мы дождемся, что у нас будет в населенных пунктах просто вместо реки болото. В прошлом году специалисты института очистили три километра реки. В планах на 2010-й еще 12. Но это если будут деньги. Очистка мокрой суры – один из пунктов национальной программы по оздоровлению бассейна Днепра. В этом году планировалось закончить работы. Да видно, не судьба. в связи, естественно, с малым финансированием этих мероприятий рассматривается вопрос о продлении этой программы, чтобы она не закончилась в этом году, а и дальше функционировала совсем другой суру помнит художник василий григорьев на славной и чистой реке прошло детство и юность мастера полноводная бурлящая живая она была когда-то такой и на яву сейчас лишь на полотнах мастера евгения матаревская андрей греков александр ленкевич студия акцент медиа